Был берег на вид диковатым, Там пахло весной чебрецом. Я к морю спускалась когда-то По тропкам, открытым отцом. Вскипала вода у причала, Под доковой башней прибой. Я Грина впервые читала, И парус с тех пор был со мной. Цей вірш написала моя мама. Я народилась в цьому місті. Це моя батьківщина. Феодосія, та що дарована богами. Феодосія, Кафа, Кефі і знов Феодосія. Майже 25 століть. Тут завжди жило багато людей різних національностей. Тут завжди було багато людей цікавих, видатних і відомих. Тут жив і творив. Там Альвазовський. На цих пагорбах біля Генейської фортеці було набуто чимало подряпин під час забавок з друзями. Ось за цим садочком стоїть хатинка, де жила моя найліпша подруга. Це було колись. Це було в минулому часі, в країні, якій зараз нема. Багато моїх друзів покинули Феодосію. Я певна була одна з останніх. Томар виїхати. Робити цього я не хотіла. Тут було все, про що можна мріяти: сім'я, дім, цікава робота, море, гори. все, що я любила. На цей час залишилась лише сім'я мама, тітки, бабуся Марія Олександрівна. Яка живе в продавней баште, немов якась графиня. Ой, здравствуйте, пожалуйста, заходите. Вот наша Мария Олександровна. Мы называем ее Баба Муся, Мусюня. Баба Муся багато пам'ятає про наш родовід. Вона народилася у цій башті. Тут народились її діти. Зараз Марія Олександрівна про бабуся. Вона завжди пригостить чимось смачненьким, що сама і приготує. давай будемо робити чебуреки, як Ми коли-то з бабушкою з твоєю прабабушкою як-то ділані. У нас в городе очень много было чебуречных, очень много было таких вот, ну, типа как кафешек, вот, все-все. Было черная кофе очень модно здесь. Было, наверное, 25, 26, 27 год. или чебуреки, из вино было, и чебуреки, и черная кофе. Вообще-то мои из рыбацкой семьи. Мама моя украинка, но она приехала с Николаевской области, вышла замуж за моего папу. Папа у нас уроженец Феодосии, очень красивый мужчина, но это так, как мне казалось. И мама у меня тоже очень красивая, у них была замечательная пара. Бабушка, скажи, а почему все-таки вот чебрики считаются крымским вот блюдом? Как ты думаешь? Ты ну, всю жизнь их готовишь? Ну, я-то и готовлю всю жизнь. Но ну, вообще-то это, ну, как бы татарское такое блюдо. Ведь у нас же здесь много проживало и проживает сейчас татар. Поэтому мы как с ними дружим. Дом очень старый. Мы в этом доме всю жизнь прожили. Было у мамы четверо детей а старший брат был Александр. И у него была жена Гречанка. Я родилась в 30-м году. Ну, а так я, конечно, все помню, как оно все происходило, все было. Это не, не понаслышке, а это все из моей памяти. Вот и как раз и первый чебурек это мой родной, это мой любимый город. Я всю жизнь здесь прожила. Я даже не могу без... Ну, как бы сказать вот так вот. Я очень его люблю. У меня здесь очень много родней. Не всегда было гладко, хорошо. А в основном-то жизнь, как бы сказать, все время, она чем-то радует, чем-то тревожит. Баба муся це велика мама для усіх членів нашої родини. В її будиночку зростали майже усі діти її братів, племінників. Тепер вона виховує онуків і правнуків. Як баба-муся друга мама для моєї матері. Так, моя матуся стала другой мамой для моей доньки Марийки. Зараз она ее выховывает, а Марийка называет ее мамушка. Каждый человек ищет себя. Кто-то находится здесь, кто-то не находит себя здесь. Но мы, поскольку уже все сложившиеся люди, и мы продолжаем заниматься тем же делом. Но, видно, молодому поколению сложно здесь постоянно жить и постоянно, и найти именно применение своим талантам, способностям, полностью раскрыть себя. И, конечно, они ищут себя и едут учиться, едут дальше. У меня дочка учится в Киеве. И надеюсь, что на, на этом поприще она будет успешна. А мы будем здесь по-прежнему будем ждать и будем надеяться. Потому что всегда самое светлое ⁇ это надежда. А дети ⁇ это и есть наша надежда. В этом родинном гнезде, в доминочку у башти, мы всегда собираемся в час свят. Сейчас собраться совсем сложно, но традиции нужно сохранять. Ну давайте, собрались мы все здесь. Давайте за наших предков выпьем. Когда зажигаются звезды в ночи, сбрось тело постыливший груз. На берег приди, посиди, помолчи, и море споет тебе блюз. Мелодия страсти над морем летит, по небу скатилась звезда, а жизнь все невзгоды победы вершит. Так было, так будет всегда. Старий Крим, старі стіни. Місто подароване богами. Зараз я у Києві, дивлюсь ці світлини, а моя донька там у Феодосії. Там її навчають географії по карті СРСР і завдають вчити вірші про Леніна, що з нами не так. Два таких різних міста в одній країні. Тут великі зміни в політиці і мисленні, там чомусь все навпаки. І це, мабуть, головна причина того, що зараз я не там. Але незабаром прийде літо, і я знов буду мріяти про гори, море, мою родину і мою батьківщину. Тому що Феодосія, де б я не знаходилась, завжди буде для мене тим єдиним незабутнім берегом дитинства.